Слышишь скрип в машине? Не спеши отдавать пачку денег в сервисе. Твоя машина сама говорит, что сломалась. Запоминай эти звуки, чтобы не платить за лишний ремонт. Скрип при повороте руля, скорее всего, опорный подшипник. Цена вопроса – копейки, а в сервисе пропишут рейку. Скрипит на лежачих? Это втулки стабилизатора. Они стоят как чашка кофе, поменяешь сам за 10 минут. Гул на скорости, как в самолете. Ступичный подшипник. Меняй срочно, пока колесо не заклинило. Стук на неровной дороге? Проверь шаровую или стойки стаба. Это не амортизаторы за 20 тысяч. Свист при запуске? Ремень генератора. Сбрызни водой. Звук пропал? Значит, просто подтяни или замени. Сохрани этот чек-лист, чтобы мастер не нашел лишних поломок. Подпишись, я сэкономлю твои деньги.